Всем привет, мои дорогие кинги, с вами Агим Кинг, и это Метель. Мы будем играть в Метель сегодня. Ну как, я опять пропал, потому что я даже не знал, что мне снять, и наткнулся на вот такую прикольную игрушку по типу Грэнки, только, думаю, полегче будет. Давайте посмотрим. Давайте звук чуть-чуть потише сделаем. А вам вообще не будет слышно это тогда. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что из мочи вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Ни хрена себе история. А, реклама тупая. Ну вот я вырубил интернет. Так. Отмычка. Давайте сразу же откроем клетку. Нужно выбираться отсюда. Согласен. Подождите, там я вижу какую-то штучку. Молоток. А лампочку что нельзя взять? Подожди. Давайте ключ возьмем. А, он зажат в тисках. Подождите. Тут ключ. Ой. А ключ от чего? От ящика, походу. Да. Я не знаю. Ну, наверное, так надо сделать. Я не знаю зачем, но мне кажется, что-то будет хорошее. Ну ладно. Главное, чтобы он не заметил, Так. что я вылезал из клетки. Давайте посмотрим. Я все правильно сделал. Ну, потому что нельзя больше никакую дверь открыть. Ну, мне кажется, это... Ну, она привязана проводами, поэтому я думаю, это от панели управления. Если мы склеили провода, и панель управления ведет туда, поэтому, значит, нам нужно включить панель управления и открыть код. Потому что там всегда должен быть код. Так, вот тут какие-то циферки. Давайте посмотрим, что это за записка. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, но что-то его отвлекло, и он ушел в дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что я нашел путь к спасению. Скоро этот кошмар закончится. Пароль — это север, запад, восток, юг. Так. Давайте посудим логично. Вот это вот север. Вот этот вот запад. Вот это вот восток. Вот это юг. Получается пароль 6905. Давайте попробуем. Открываем дверь, но лучше лифт не будем вызывать, потому что он же будет шумным. Так. Открываем эти ящички. Мне кажется, что-то в них-то и будет. Угу. Рукоятка. Мне кажется, я догадываюсь, от чего это рукоятка. Да. Так, гаечный ключ. Спасибо, но нафиг он нам нужен. Ну ладно, возьмем. Так. Раковина.
Привинчена к стене болтом. Больше она не привинчена. Так, а давайте посмотрим наверх, потому что всегда наверху могут быть какие-то потайные штучки. Блин! Мы нашумели. Ну ладно, давайте пока что болторезом вот эту штучку. Сольем воду. Отвертку достанем. Дверь закроем, панель выключим. Чтобы жизнь моя такова. У нас теперь есть часть кирки. Мы что, будем шахту копать, что ли? Ну, кстати, вот странно стоит вот это... Вы не спрашиваете, почему там на заднем фоне писк. А точнее скрип. Что-то здесь не так. Давайте я уже лучше звук вырублю. Видимо, показалось. Ну что-то за календарем точно есть. Как будто какой-то предмет. Так, ну давайте подумаем логично. Опять делаем вот эту штучку. У меня с сенсой беда. Подожди-ка. Опа! Гвоздодер. А где? Может, мы подперем вот эту штучку? Нет. Ага. Я ж так и знал. Так, часть кирки. Вот это. Вот это. И мы получаем себе кирку. Так, лучше календарик я поставлю на место, а то, не дай бог, спалят. Ай-яй-яй. Так, это что такое? Дверной засов. Так, а тут можно засов будет поставить? Мы обязательно поставим засов. И потом... Ну, мы уже нашли какой-то потайной вход. Получается все. Ну, пока что вообще легко идет. Я нашел молоток, увидел там вот эту штучку, понял, что это от ящика. Он нам ящик принес. Что там на ящике? Как тебя вообще зовут, а? Слушай. Так, мне кажется, что ты врешь, тут все нормально. Максимум там осколочки валяются. Ну вот, да, видимо, показалось. Что и требовалось доказывать. Доказать. Так, ну ладно, давайте засов поставим. Это еще такой рычаг. Подождите. Ну давайте дверь откроем. Лифт. Нет питания. А это что такое? Это ток. Понятно. А вдруг это питание как раз еще подключит? Да, это питание подключило. И, кстати, почему у нас кирка осталась? Мне кажется, из каких-то стен будет потайной вход в какую-то другую локацию. Давайте посмотрим. Давайте сначала... Ну, мне кажется... Ну, если там вот эта вот шахта, вряд ли это на этой стороне. Давайте посмотрим на этой. Угу. Фиг тебе, ты меня убить хотел. Поэтому нет, я не открою тебе дверь. Ты плохой. Так, лифт. Ну, почему я не могу сразу же залезть? Почему нет рычага? Так. А это кто? Это кто вообще лежит такой? Подождите, тут какая-то ободочка. А у нас... Мы еще не использовали пилку. 4. И нафиг нам это 4 ваша? Подождите. Тут какой-то проход. Офигеть! Это, походу, секретная локация. Мы какую-то 4 нашли. Собачка. Миле. Тут вообще ничего не... О, там какая-то маска. Так, 4. 3. 4, 3. А где еще одна? Подождите, может, калитку можно открыть? Подождите. Это... Подождите, ему пофиг? Ему пофиг на меня теперь? Понятно. Ему пофиг на меня. Ё-моё, чё я стоплюсь?
Подождите, ну давайте осмотрим локацию, что ли. А чё тут ничего нету? Может, что-то есть, какая-то хрень такая. Все, я убегаю. Но тут какой-то код. Мне кажется, это от двери. Но где еще одна цифра? Мне кажется, их 3 там. Или 2. Короче, давайте наугад. Фигачим наугад. 4, 3, 1. Нет. 2. Так вот так вот. Теперь я прошел. Я какую-то маску получил. Погнали теперь обратно, что ли? Вентиляцию погнали. Ой, это куда? А это в другую вентиляцию. Подождите. У нас же есть отмычка. Давайте откроем. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Понятно. Мы 9 минут это проходили. Давайте еще одну главу пройдем. Эмили. Ночь в холодном подвале. Давайте Юджина, что ли, как будто. Ну, давайте Эмили, что ли. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей и, ну, я не знаю, что там может быть, алкоголь, что ли. Запикано-то. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было. Таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Schoolboy Runaway. Давайте подумаем. Может, в следующий ролик я поиграю. Так. Что тут есть? Ничего. Ну, понятно, сделать ничего не будет. О, тубзик. Отмычка. Давайте открывать. Дверь привинчена болтом. А как мне тогда выбраться? Подожди, а что это за ящичек? Гаечный ключ. Мы гении. Да. Тут капкан? Тут капкан? Понятно. То есть теперь у нас будут еще и капканы. Ручка. Нафиг нам ручка. А это что такое? Ё-моё. Там, походу, этот шкафчик запаролен. Там, походу, шкафчик запаролен. Там шкафчик запаролен. А как пароль узнать? Ладно, давайте подумаем. Долбаный компрессор. 273, вот пароль от шкафчика. Но я уже не буду рисковать-то так. Это по факту очень рискованное действие. Потому что надо будет возвращаться. Но он это долго делает. А? Так, погоди-ка. Так, здесь кто-то был? Нет, не было, ты врешь. Ну, вроде все на месте. Да, вот о том я и говорю. Так, мы знаем пароль. Идем к шкафчику. Больше не будем это включать. Вот. Ага, да. Ломяра. Почему мы не можем взять... Да, я понимаю, что мы за девушку играем. Почему мы не можем вот так вот встать? Пошуметь, вот так вот встать. Он будет идти, и мы ломяра ему просто пробьем мозг. Это же нормально? Это же гениальный план. Подождите, рыбка. Подождите, я собирал рыбки? Я вообще... Понимаете, я просто зашел сюда, как бы даже
в первый раз. И тут, подождите, ну давайте засунем лед в микроволновку. Ну, она нашумит, да. Она нашумит. И у нас будет 25 секунд туда сходить. Смотрим. А что за черт? Мне кажется, ну там просто веревка, я уже увидел. Какой-то рычаг. Ведро. Нафиг нам ведро. Ладно. Лучше пойдем обратно. Может, я помню, нам кто-то подогнал коробочку с рычагом. И мы, походу, кому-то тоже подогнем коробочку с рычагом. Это будет имбово. Вы понимаете? Мы подогнем ему коробочку. В смысле? Я не врубал. Вранье я не врубал. Это ты врубил. Ты когда компрессор чинил, ты врубил. Ты врубил, когда компрессор чинил. Куда? Schoolboy Runaway играет Linked Squad. Кстати, Linked Squad вроде бы эту игру создали. Вроде бы. Давайте посмотрим. Ага. Он пошел, я понял, он пошел относить. Он же скоро вернется. Так, ведро. Давайте посудим логично, нам нужно его набрать. Я не знаю для чего, но нам нужно это сделать. О, опа, мы набрали ведро. Но для чего нам нужно это ведро? Так, нужно свет выключить, он рано или поздно вернется. Давайте посмотрим. Давайте, во-первых, обыщем эту локацию. Это мы ее толком почти не обыскали. Ножницы. Лещ! Лещ, тут лещ. Подождите, что такое? Это что такое? Не дотянуться? Может, это как раз тут нужное ведро? Походу. Да, тут нужно ведро. Пустая масленка. Нафиг нам масленка. Погнали его комнату обыщем. Это что такое? То есть это была бочка с маслом? А нафиг нам масло? Я понял. Подождите, это ржавчина. И мы смажем маслом ржавчину. Мы из-за чего-то отключим. Так, лучше закрыть. О, еще одна рыбка. Перережем веревочку. Еще одна рыбка. Ну ладно. Перережем веревочку. А тут... О, тут ключики. От чего ключи? Просто ключи. Мне кажется... Подождите, давайте подумаем. Ну, у нас все открыто же. Да. Так, нам нужна какую-то батарейку добыть, предохранитель. Твою же, да. Давайте пойдем туда сразу же. А мне ГГХ, походу. Мне, походу, ГГ. Потому что он же понял то, что я 2 раза нашумел. Он понял, что я уже там. Он застрял. Нет. Да чё сразу же, ага? Ё-моё, мы проиграли. Ну ладно. Я не знаю, как собрались 3 рыбки сначала. Я тупо не знаю. Ну, подождите. Мясник классический. Мясник, доктор. Это секретка. Маска рыбака. А тут, походу, мы для этого рыбки собираем-то. Свой снеговик. Тыква. Кролик. Маска злого Санты. Похоже на какого-то прям... Тоже похоже на таксиста какого-то. Ну, или на Санту. Но на Санту не похоже. Как будто таксист. Так. У нас есть куча масок. У нас есть много масок. Маска клоуна. Страшная маска клоуна для Мника. Это похож, ну реально похож на таксиста. Он, походу, в такой маске был. Вот такое лицо, как будто реально таксист. Эконом-класса. Вот да, вот ну как будто. Таксист эконом-класс. Есть, конечно, другие таксисты, но это один из типов таксистов. Такой тоже есть. Ну, то есть не маньяк, а имеется в виду по лицу такой есть тип. Так. Ну, в принципе, тут масок много. Я не знаю, как. Schoolboy Runaway Джекер Шоу. Мы потом поиграем обязательно. Но всем пока, мои дорогие кинги. С вами был Гейм Кинг. И всем пока. Думаю, в следующем ролике поиграем еще в метель.